Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас автомобиль Chevrolet Typica. Заменим в задних фонарях лампочки на боковых и на фонарях, которые у нас в багажнике стоят. Для этого мы сейчас открываем багажник. И видим сбоку вот здесь два самореза. Откручиваем оба этих самореза. Вот открутили два самореза, теперь берем фонарь и сдвигаем его вперед. Вот фонарь у нас сидит здесь на двух вот таких штифтах, защелкивается. И здесь вы уже поворачиваете патрон и вытаскиваете его. Лампочки здесь бесцокольные. Получается одна оранжевая, одна контактная и две белых двухконтактных. Лампочки вытаскиваются из патрона легко, но при этом цоколь не шатайте, чтобы не сломать его. Вот такая вот лампа. Берем новую. Лампа идет фирмы Койта, 12 вольт, 21,5 ватта. Оригинальный номер ее 7443. Также и вторую лампу. Тоже устанавливаем Койта. А на поворотнике у нас лампочка целая. Стоит здесь лампа Toshiba. Родные лампы стояли. Toshiba. Так, ну что? Здесь когда ставить? А здесь и не ошибешься. Да, здесь контакт идет и по внутреннему, и по наружному. Берем обратно фонарь. Устанавливаем на место лампочки. Заводим и поворачиваем. Все, лампы стоят на месте. Теперь ровно вставляем фонарик. И защелкиваем. Сильно не давите, чтобы не раздавить фонарь.
Берем, закручиваем этих два самореза. Все, лампы мы заменили, теперь проверяем, как она у нас светит, работает. Все, в заднем фонаре боковом мы поменяли лампу. Аналогичным образом меняется и во втором фонаре. А теперь, чтобы заменить лампочку в крышке багажника, нужно снять вот эту накладку. Для этого снимаем все клипсы по периметру и откручиваем два самореза на ручке пластиковой. Вот на этой. Здесь получается у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 клипс и два самореза. И у нас снимется вот эта крышка. Здесь сразу будет виден патрон. Сложного ничего нету. Все доступно, все удобно. Лампочки на подсветке номера меняются снаружи. Откручиваются два самореза. Но так как они у меня целые, лампы целые, поэтому менять я их не буду, откручивать. Ну все, на этом замену лампочек мы закончили в задних фонарях. Всего вам доброго!